Как только отец открыл квартиру, он почуял запах животного. Дочка поспешно вытирала лужу посреди своей комнаты, когда туда вошел отец. «Это что такое, а?» — грозно спросил он. «Пап, ну, пожалуйста, он же такой милый!» — умоляла дочурка, пряча маленького котенка за спину. «Ты знаешь правила. Никаких животных!» — категорично заявил отец. «Ты никогда ничего мне не разрешаешь», — ответила дочь. Быть может, на этом все и закончилось бы. Но в тот день глава семьи слишком устал после работы, а у девочки накопилось чересчур много претензий и обид. Они орали друг на друга, как сумасшедшие. Тем временем пушистый малыш решил исследовать новый предмет. Он подошел к рабочему кейсу мужчины и стал тереться о него. Сумка упала на бок, а отец завопил, словно потерпевший. Перед глазами поплыла кровавая пелена. Отец впал в такую ярость, что дочка спряталась под кровать. Мужчина откинул котенка от рабочего кейса и с головой зарылся в него. Малыш отлетел к столу, больно ударившись головой о ножку. Тем временем отец даже покраснел от злости. Он встал, схватил животное за шкирку, открыл форточку и бросил его на улицу. Мужчина вышел из комнаты, громко хлопнув дверью. Дочь еще долго не решалась показаться на глаза родителю. О котенке за своими страхами, злостью и переживаниями люди сразу же забыли. А животное лежало посреди тротуара, не в силах пошевелиться. Все тело болело, по голове текло что-то теплое. Котенок не мог поднять лапу, чтобы смахнуть неприятную жидкость. Он не видел, как совсем рядом затормозил автомобиль, и оттуда вылезли женщина и мужчина на костылях. «О, Господи!» — воскликнула Оксана. Она помогла мужу выбраться из машины, обернулась к подъезду и заметила распластанного по асфальту котенка. «Удивительно, но он жив», — заметил Женя. «Какой там жив?» — отмахнулась жена. Она потянула мужа за собой в дом, но тот осторожно отстранил руку, оперся на костыли и направился к котенку. Животное и правда дышало. Для того, чтобы это заметить, требовалось внимательно присмотреться. «Точно, живой!» — удивилась Оксана. Она быстро сбегала домой, принесла пустую коробку и аккуратно положила котенка туда. Когда супруги добрались в квартиру, Женя опустился на бортик ванной. Он тщательно вымыл руки, взял малыша и стал аккуратно очищать открытую рану на голове. Оксана тем временем грела молоко на кухне. Котенок был слишком мелким и слабым, чтобы есть самостоятельно. После ванны малыша накормили. Ночь он провел все в той же коробке, а утром направился к ветеринару. Врач печально покачал головой на рассказ о пушистой находке, а после осмотра вынес неутешительный вердикт. От удара и падения у котенка была сильная черепно-мозговая травма. Челюсть была сломана в 2 местах. Все маленькое тельце покрывали гематомы. Врач не был уверен, что животное выздоровеет. Но Женя с Оксаной решили лечить малыша. Любая жизнь — это ценный дар, которым не стоит разбрасываться. Супругам приходилось ежедневно делать животному уколы, промывание и закапывание поврежденного глаза. Из-за сломанной челюсти кормить продолжили шприцом. Мужчина шутил, мол, встретились 2 калеки. Он сам только вернулся из больницы, где ему сделали операцию на колене. Человеку предстояла долгая реабилитация, которую он проводил дома. Жена ходила на работу, поэтому основную заботу о пушистике на себя взял Евгений. Он очень осторожно брал малыша на руки, безукоризненно проводил все необходимые процедуры, четко следовал инструкции, оставленной врачом, кормил строго по графику, следил за малейшими изменениями поведения и состояния. Такая забота положительно сказалась на пациенте. На 10-е сутки котик стал подниматься на лапки и даже пытался играть с солнечным зайчиком. Такой прогресс окрылил супругов. Гематомы постепенно сошли, заросла рана на голове. Котенок стал обычным ребенком, игривым, энергичным и любопытным. Он так привык к постоянному присутствию Жени, что воспринимал его как маму. Постоянно ходил следом, совал нос во все дела хозяина. Колено мужчины восстановилось. Он вышел на работу. Котенок из-за этого очень страдал. Ждал хозяина под дверью, даже устроил себе уютную норку в шкафу у входа. Там лежали зимние вещи мужчины, на которых зверек грустил и отсыпался, пока дома никого не было. Котенок получил официальный документ с позывным «Леонид» и вписанными данными новых хозяев. Супруги относились к животному как к своему ребенку. Играли с ним, обнимались, восхищались каждым достижением и шалостью. Котенок в ответ очень громко мурчал и ластился. Время шло, и зверь превращался в большого энергичного кота.
Он обожал гоняться за мухами, охотиться за игрушечными мышами и мягкими мячиками. Как-то раз супруги купили новый комод. Пока Женя заносил его по частям в квартиру, дверь оставалась открытой. Любопытный кот тут же высунул на площадку свой нос. Раньше он не выбегал наружу, но распахнутая дверь звала и манила. Леня потихоньку вылез на лестничную клетку и стал оглядываться. «Ой, какой чудесный котик!» — воскликнула девочка. Она как раз спускалась с родителями с верхних этажей, когда заметила животное. Леня обернулся на звук. «Какой смешной! Смотри, папа!» — указала на зверя девочка. Мужчина спустился с лестницы и оказался напротив животного. Он сморщил нос и хотел уже отвернуться, но нестандартная мордочка и правда приковывала взгляд. «Необычный», — хмыкнул он. По лестнице как раз поднимался Женя. Он услышал комментарий соседа и рассказал, как кот попал в их дом. Мужчина с каждым словом заметно бледнел. Тем временем дочка гладила Леню, а он громко мурчал. Девочка подняла животное на руки и поднесла поближе к родителям. Тут кота как подменили. Он зашипел, угрожающе завыл, вывернулся из рук и плюхнулся на лапы. Люди даже опомниться не успели, как Леня молнией метнулся к соседу и острыми когтями разодрал ему обувь. После этого кот быстро скрылся в глубине квартиры и больше не появлялся. Немая пауза длилась недолго. Женя тут же принялся просить прощения. «Вы извините, он так себя ни с кем не вел. Наоборот, постоянно мурчит и на руки залазит. Не пойму, что произошло. Я вам возмещу, не переживайте. Он хоть вас не поцарапал? Не беспокойтесь, все прививки есть. Могу сейчас справки показать». «Не нужно», — резко ответил сосед. «Ничего не нужно. Все в порядке. До свидания». Он схватил дочь за руку и поспешил выйти из подъезда. Жена пробовала возразить и хотела получить компенсацию за испорченную обувь, но сосед сказал ей замолчать и потащил за собой на улицу. Женя поспешно нашел кота. Тот выглядел как обычно, разве что подозрительно оглядывался по сторонам. Но к вечеру полностью вернулся к привычному поведению. Муж рассказал Оксане о происшествии. Он так бросился на соседа. Я даже не успел ничего понять. Кроссовки ему разодрал. Нужно будет сходить, денег за обувь предложить или новые купить. Оксана гладила мурчащего кота. Она склонила голову на бок, слушая рассказ мужа, а потом неожиданно заявила. «Ничего не нужно. Ты же знаешь, что Леня никогда не проявлял агрессию. Значит, тут дело нечисто. Окна этих соседей находятся как раз над тем тротуаром, где мы нашли нашего котика. Наверное, он узнал обидчика и отомстил ему. Поверь, пара разодранных кроссовок — малая плата за искалеченное тело». Леня жил еще долго и счастливо, радуя своих хозяев. Что касается соседа, то к квартире Жени с Оксаной он старался лишний раз близко не подходить. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.